Основные узлы, из которых состоит данное оборудование, это два конвейера, один на заходе, второй на выходе для вашей тары, аппликатор, который будет наносить этикетку, и самый сложный механизм, который мы рассмотрим более детально отдельно, это механизм, который позволяет захватывать вашу тару, переставляет ее в другой узел, где происходит ее вращение вокруг своей оси с одновременной выдачей этикетки.